Этот топ составлен лично мной, то есть я расставлял сам места. Да? И вы можете, например, не согласиться с десяткой лучших, и вы будете правы, потому что это мое субъективное мнение, и каждый, естественно, в этом году выберет лучшую песню сам. Почему итак, я ребят, это решил сделать? Топ 100 песен 2007 года. Есть те, кто родился в 2007 году, блядь, это же 14 лет уже как. У меня наушники садятся, походу. Вы давно просили снять меня подборку с моими любимыми песнями, и я решил объединить эту идею с данной рубрикой. Вы давай, не только давай, сейчас испытываете давай, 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 на моей старой давай, молнии давай. Нарза, а да ты вот... чё, дядя, и это треки 2007 года. Чё? Вы тоже слышите эти звуки? Та-бам, па-бам. Или это только у меня в наушниках? Быдло ты ебаная, блядь. Тут пока что мне ничего не нравится. Чё это такое вообще? Ага. Вот этот трек я помню, он меня так задолбал тогда. Я вообще не помню, чтобы такое где-то звучало. Вот эта залупа тоже, вот это я тоже помню, да. Спасибо за еще один косарь, спасибо. Уе! Чего? А, вот этот трек я помню, да. Господи, вот такой вот рэп был тогда в те времена. Вот это слушали пацаны. А не вот то, что сейчас вот это все, бля. Йоу. Кто? А? ББ Энджел, спасибо. Ой, блядь, вот этот нахуй лучше скипнуть, а то там авторское право сразу в бан, этот Maroon 5 ссанный. Тоже помню этот трек. Ой, ё-моё. Это хуйня. Раньше такие треки, они какие-то кринжовые были. Вот сейчас я слушаю и думаю, ёбаный в рот, какая хуйня, господи. Как, они как-то дешево звучат. Ну, понятное дело, 2007, ну, опять же, 2007 год, это же не 1000, блядь, 900. Да что ж такое-то, я не понимаю, бля. Да. Раскает нас морской прибой, бой, бой. Бой, бой. Впереди еще три дня. Бой, бой. Бери солнце с собою. А мне не нужно беречь.
На нахуй! Просто, блядь, полетел. Бля, ну... Чё-то ни одного нормального трека я пока для себя тут не, это, не присмотрел. Ой-ё, это вообще кринжа лютая. Ну это треки, вот эти треки чисто для моей мамы. Ну то есть я такое, естественно, не слушал и не стал бы никогда. Хотя, может быть, ну хуй знает. Бля, ёбаный свет. Ай, да иди ты нахуй со своим Maroon 5 отсюда. Так, дайте угадаю, Флорочка. Молодец. Типа, кто опять Old Mary? А, Кимбис, спасибо. Да, блядь, в чате начали писать 11 лет, 11 лет. Я здесь при чем? Ой, бля. Молодец. Да какая хуйня. Бля, я теперь понял, почему в те времена так слушали Linkin Park. Потому что, блядь, других вариантов не было, походу. Ну не то, чтобы Linkin Park плохая группа, нет, хорошая. Но реально не было чего-то другого нормального. Да, блядь, там чё, одна Максим, что ли, была, и всё? Сколько треков Максим может в 2007 году? Ой, ебать, нихуя. Подожди. О! Пришли. Чё он шепелявит? Да я не шепелявлю, это микрофон дерьмовый, сука. Чё, тупой, блядь. Да, неожиданно вдруг начало шеплявить. Я на самом деле не в Америку переехал, я переехал во Францию. Excuse me. Ой, точнее, блядь, какой excuse me. Ай, блядь, короче, вы поняли. Как там по-французски-то будет? Этот. Бонжур. А, там картавить надо, блядь. А где там шеплявят? Какой там язык нужен? Excuse moi, bonjour, pardon. Польша? Не, на польском я ничего не знаю вообще. Ноль. Линкин Парк. Насенков. Я вот тоже сейчас этот трек послушал, и я забыл, типа, у меня сразу какая-то ассоциация, но я не помню с чем. Панасенков, точно. В левой руке Сникер, в правой руке Марс, мой пиар-мен. Кто? Ой, блядь, вот этот трек я вообще хочу забыть раз и навсегда. Так, надеюсь, тут жутких алдов в чате нет. Сука, блядь. Удалите его нахуй из интернета. Из этого мира.
Так, многие в чате не понимают. Слава богу, блядь. Господи, слава богу. Слава богу. А что было? Да не, ничего не было. Все нормально. Чё? Шоки холд. А, блядь, я думал, называется куколд. Трек, ну, название трека. Голосование. Нихуя себе, это из 2007 года трек. А, у него еще и название есть, оказывается. Реланиум Лил Лост. В наше время просто голосование. Вот этот трек неплохой, кстати, ничего себе. Наконец-то, господи. Нормальный трек в 2007 году. Так, это вставка для тех, кто пропустил мое вступление в этом видео. Что тебе надо, блядь? Еще раз напомню, это топ состав лично мной. Ну я понял, и что? Согласиться с десяткой, и это будет правильно. Поэтому обязательно пишите в комментариях, какие песни 2007 года у вас самые любимые. А сейчас можете узнать, какие песни были у меня. Филипп Киркоров, блин. Смотрим. Хуйня. Господи, понятно. Линкин Парк, Максим и Джастин Тимберлейк. Вот этот трек крутой, кстати. А, все, вспомнил. Ебать, Кенни... Что? В 2007 году? Да ладно. Ага. То есть он такой жесткий олд уже. Охуеть, а я не знал. Подожди, а что там 1000 битсов от кого? Чего, блядь? Маган Лия и... Серега! Просто молча косарь битцов прилетело. Спасибо тебе. Первое место. Если тебе понравилась эта рубрика, то обязательно поставь лайк. Как я пойму, продолжать ее или нет. У нас еще очень много лет впереди. Ой, начиная с 2008, заканчивая 2018, который многие любят. Поэтому жду ваши оценки, ваши комментарии. Ну а с вами был Патрик. Тут другие мои ролики. Обязательно. Что там у него? Топ 100 клипов 2021 по просмотрам.